Еще раз. Раз закрылись, два закрылись. Второй номер в защите, первый удар. Еще раз. Здесь, в Вильнюсе, я оказался 23 мая сего года, когда как раз-таки самолет Ryanair и посадили. Я просто воспользовался этим окошком, которое возникло, замешательство во время задержания в аэропорту, и в этот золотой час с семьей нам удалось выехать. В политику я пришел очень давно. Я до 2020 года уже 6 раз баллотировался в депутаты и Палаты представителей, и депутаты Минского городского совета депутатов. И когда появилась программа Николая Статкевича «Кандидаты протеста», мы вместе с партией «Народная громада» приняли решение, что я в том числе вместе со своими 23 или 25 товарищами выступили кандидатами протеста, подали свои документы на регистрацию инициативной группы в президенты Республики Беларусь. И мы, естественно, после первых отказов Центральной избирательной комиссии пошли в Верховный суд Республики Беларусь для того, чтобы опротестовать решение избирательной комиссии. Но в этих судах началось твориться уже неимоверное нарушение закона, когда наших товарищей стали арестовывать прямо в зале суда. С Павлом Северинцем 7 августа возле Комаровского рынка, когда мы уже уходили с пикета, нас уже всех закрутили, кого-то раньше, кого-то позже, и уже арестовали. С тех пор это был первый раз, когда меня в 2020 году задержали, арестовали, поместили в изолятор временного содержания, потом перевели в ЦИП, и там уже начались суды. У меня довольно-таки серьезная травма позвоночника, я пытался об этом рассказать и просил об одном, говорю, хотя бы разрешите мне иногда присесть в течение дня, там как-то что-то, немножко облокотиться спиной, чтобы разгрузить позвоночник. На что мне однажды ответили, ворвавшись в камеру: так, ну ты, Гречишников, жаловался у нас на боли в спине, вы у нас тут все инвалиды, тут какие-то там, как в тюрьму попадете, так сразу же справки какие-то левые якобы приносите. Вот мы тебя сейчас будем лечить. Я говорю, интересно, как это? Ну, как это? 2 суток карцера. И вот каждые 2 часа ночью они приходили по камерам, били, ну, мне казалось, чем-то железным, но, может, это были и дубинки, мы ж не знаем, но звук был таким, как будто бы по железной двери бьют деревянной какой-то палкой, чтобы было погромче, чтобы было позвонче, чтобы разбудить всех. Сотрудник милиции, сотрудник АБЭПа и в одном лице, и он еще заканчивал свою службу в министерстве, именно он из министерских был, написал заявление на меня, что, выйдя однажды утром из дома, он подумал, не взять ли мне с собой $60 тысяч на прогулку. И на прогулке, встретив меня, это я сейчас цитирую протокол, на прогулке, встретив меня, не зная меня до этого, вступив со мной в разговор, в течение 10 минут он настолько проникся ко мне доверием, что дал мне эти $60 тысяч без расписки и каких-то там еще даже обязанностей вернуть. И я вот обещал ему, что я их ему верну. Но, вы знаете, на таких основаниях принять уголовное дело могут только, наверное, в Республике Беларусь, когда приказано «закройте этого человека». Как только решили кандидат протеста, дело открыли. Как только отказ Центральной избирательной комиссии в регистрации, дело закрыли. И вот так вот каждый раз, как только мы стали выходить на площади, призывать людей как бы бороться за свои права и собирали подписи за тех кандидатов, которые прорвались,
дело опять открыли. После того, когда меня посадили и там меня допросили, дело опять закрыли за недоказанностью, то есть за отсутствием состава преступления. Там и не было его никогда. Когда я вплотную приблизился к властным структурам, то есть я с ними уже общался, я с ними напрямую уже там и на каких-то совещаниях мы вместе встречались, и на неформальных встречах. И в итоге было понятно, что действовать изнутри можно. Они нормально воспринимают, они тоже говорят разумные вещи. Они там не сидят все, как бы нам поскорее всех загнобить. Нет. Они выполняют приказы, которые им идут сверху. Когда все это видишь ближе, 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 и ты уже не то, что смотришь и слышишь где-то, ты это можешь руками пощупать. Становится очень сильно противно, поэтому я все время и пытался войти во власть, чтобы как-то начать изнутри ее менять. Это формально удостоверение сотрудника Комитета госбезопасности. Я мог пройти на любые заводы, на любые там пароходы, все что угодно. Меня не имели права останавливать, досматривать там или еще что-то. То есть в один прекрасный момент, так как я имел очень большие знакомства на верхних эшелонах власти, мне выдали, назначили меня начальником какого-то там отдела в госбезопасности, которые они клепают как хотят и сколько хотят, и выдали это удостоверение для того, чтобы мне было проще решать какие-то свои вопросы, коммерческие в том числе и все остальное. Формально, да, они просто реально действительно продавали свои удостоверения тому, кому надо. 500 рублей белорусских. Дело было не в цене, оно не продается, скажем так, вот в киоске лежит, там, как бы мне продать чего-нибудь или я хочу купить. Нет. Если есть у тебя связи, просто человек, который уже вышел на это, он, ну, я не знаю, может, ему на бензин надо было, может, еще что-то. Все эти удостоверения, они на законных основаниях клепались. Ну, скажем так, они это называли для того, чтобы в целях государства, там, государственной безопасности. То есть они сами себе придумали. Я писал заявление по поводу этих удостоверений. Комитет госбезопасности проводил проверку по моему заявлению. Они пытались изъять у меня это удостоверение человеку, который мне все это продал, человеку, который все это делал. То есть это я вскрыл схему, они не сделали ничего. Они мне сказали, ну мы с ним переговорили, он сказал, что больше так не будет. Ну, у меня был свой продовольственный магазин, около 800 квадратных метров, продуктовый. У меня был свой автосервис небольшой, который тоже работал. У меня был свой спортивный клуб, которым дети занимались. Бизнес был именно вот по станочной линии, что поставляли станки по всей Республике Беларусь. Это все забрали, это все что-то разорили, что-то еще, и уже все вот бросил, все там и осталось. Ну, я думаю, уже растащили все эти и холодильное оборудование, и все остальное. Ну, по нынешним временам мне в Беларуси за мою протестную деятельность грозит, так как меня в одну компанию приклеили к Тихановскому, Статкевичу и остальным лет 15. Жене за призывы к санкциям и все остальное по новым законам тоже сейчас грозит лет 12. То есть выбора у нас не оставалось. Или мы в свободной стране Республики Литва, или мы пытаемся за что-то ухватиться, но нас просто посадят и так это все отберут. Сегодня была задержана милицией за подписку на экстремистский телеграм-канал. Являлся администратором заступительного чата. Была подписана ранее на оппозиционные каналы. 9 августа 2020 года участвовал в массовых беспорядках, а именно стоял в первом ряду сцепки. Приношу глубочайшие извинения. Это было на эмоциях, на то, что я поддался этим телеграм-каналам. Апошнім часам пачалі з'яўляцца вось гэтыя відэа пакаяльныя, дзе асобы прызнаюцца ў тым, што яны здзейснілі адміністрацыйныя правапарушэнні ці злачынствы. І, на мой погляд, самі па сабе гэтыя відэа не з'яўляюцца належнымі доказамі. Калі мы возьмем
возьмем, наприклад, кодекс, працэсуальна-адміністрацыйны кодекс, там у артыкуле 6.15 сказано, што доказы з'яўляюцца недапушчальнымі, калі яны зроблены з парушэннем заканадаўства. І калі мы кажам пра тлумачэнне асобы, якая прыцягваецца да адміністрацыйнай адказнасці, у адпаведнасці з артыкулам 6.4 гэтага кодекса мусіць быць пратакол апытання гэтай асобы. А ў адпаведнасці яшчэ з артыкулам 6.12 кодекса, калі прымяняюцца тэхнічныя сродкі, то аб прымяненні гэтых тэхнічных сродкаў асоба мусіць быць папярэджана, і аб гэтым робіцца адпаведная адметка ў пратаколе. Звычайна вось гэтыя ўсе відэа робяцца не працэсуальна, яны робяцца ўжо пасля ці да таго, адпаведна ніякіх адметак у пратаколе няма, і самі па сабе такія відэа не з'яўляюцца доказамі. Артыкул 2.5 працэсуальна-выканаўчага кодекса аб адміністрацыйных правапарушэннях кажа, што прымус дадачы тлумачэнняў шляхам гвалту, пагроз і прымянення іншых незаконных мер забараняецца. Адпаведная норма ёсць і ў крымінальна-працэсуальным кодексе. Таму, калі вы далі такія паказанні, пад прымусам, трэба пісаць заяву аб тым, што такія паказанні прызнаваліся незаконным. І мая парада гэта зрабіць як мага хутчэй пасля таго, як вы сталі свабоднымі. Выпусцілі, адразу ж пішам гэтую заяву. Гэтую заяву трэба пісаць альбо да вышэйстаячай службовай асобы, альбо да пракурора. І нават калі вы не на волі, але у вас ёсць жаданне сказаць пра тое, што гэта было зроблена пад прымусам, я раю гэта рабіць. Гэта можна зрабіць на наступным допыце, адразу ж пачаць казаць, што тыя паказанні, якія былі даны на мінулым допыце, яны былі зроблены пад прымусам. Чым больш вы будзеце пра гэта казаць, тым больш гэта будзе лепей. Ёсць у нас канвенцыя супраць катаванняў, якая вызначае катаванне як любое дзеянне, якім нейкай асобе наўмысна наносіцца моцны боль альбо пакута, фізічна або маральная, каб атрымаць ад яго або ад трэцяй асобы звесткі ці прызнанні. Адпаведна, калі такія дзеянні адбываюцца, гэта ёсць катаванне. Па-першае, мы можам сказаць, што зноўку мы будзем казаць, што гэтыя доказы з'яўляюцца незаконнымі, а па-другое, самі па сабе гэтыя відэа могуць з'яўляцца доказамі ўжо катавання ў адносінах да вас і правам звяртацца праз міжнародныя арганізацыі да сваёй абароны. Тыя, хто спрычыніліся да катавання, яны могуць быць прыцягнуты да крымінальнай адказнасці. І тут я бы казаў пра даволі шырокае кола асобаў. Гэта не толькі тыя, хто здзяйснялі катаванне, але і тыя, хто ведалі пра тое, што гэтыя катаванні адбываюцца. І тут я думаю, што таксама прававую ацэнку трэба казаць журналістам, якія здымаюць і распаўсюджваюць гэтыя відэа. Адпаведна, калі вы ўжо ў бяспецы, я раю звяртацца да праваабарончых арганізацый, якія дапамогуць складаць заяву ў міжнароднай арганізацыі па абароне сваіх правоў, каб было замацавана тое, што да вас прымянялася катаванне. Гэта вельмі важна, таму што, па-першае, гэта абараняе вас, а па-другое, гэта стварае доказную базу адносна тых злачынстваў, якія былі здзейснены. І гэта дасць магчымасць прыцягнуць гэтых людзей да адказнасці ў будучыні. Памятайце, што тыя доказы, якія збіраліся падчас прымусу і з гвалтам, яны з'яўляюцца незаконнымі. Як толькі у вас з'явілася магчымасць, я раю адразу ж заяўляць гэта ў адпаведнай інстанцыі і таксама раю звяртацца да праваабаронцаў, каб гэта ўсё фіксаваць і скардзіцца ў міжнародныя арганізацыі.